Послушайте, ведь если в небе звезды зажигают, то значит, это кому-нибудь нужно. Значит, кто-то хочет, чтобы они были. Значит, кто-то называет эти плевочки жемчужными. И, надрываясь в метелях полуденной пыли, врывается к Богу, боится, что опоздал, плачет, целует ему жилистую руку, просит, чтобы обязательно была звезда. Клянется, не перенесет эту беззвездную муку, а после ходит тревожно, но спокойно наружно. Говорит кому-то, ведь тебе ничего не страшно, да. Послушайте, ведь если в небе звезды зажигают, то значит, это необходимо, чтобы каждый вечер над крышей загоралась хоть одна звезда.